Доброго времени суток, мои дорогие подписчики. Как я обещал, отдельное видео с кастомки от Олега. Это игра с грениками. То есть СМРС, как Громила, самонаводка. Смотрим, кайфуем. Момент лутинга я сейчас скипну и перейду прямо в момент, где начался файт. Не буду вас затягивать тем, что мы лутались. Отдельно прикольнуло, что я так попался с Тимой в одной тиме с Дельфином, с Баунти, с Тёмой Трояном. Было прикольно с ними побегать, как я и сказал в прошлой катке уже. Не буду вас утомлять своим голосом, который я и так, прошлое видео очень долго вставлял. Вам приятного просмотра, а мы поехали. Бежим на ферму, бежим на поле, разбегаемся по позициям и через 30 секунд начинаем стреляться. Я буду... Вон отчет идет до рейса 30 секунд осталось. Как только 0 будет, можно убивать. Как только 0 будет, можно убивать. «12 секунд, 10 секунд, 9 секунд, да. Я не знаю. Здесь искать оружие, что ли, не знаю.
Сорян, дружище, опс, 1-1. Пойдет. Я предлагаю подружиться и бегать здесь. Спасибо большое, спасибо. Просто красавчик. Ты мне оружие даже дал, подогнал. Спасибо тебе большое. Лучший.